Осеннее стихотворение 2004 года. Иных уж нет, а кто остался, тот одичал и огрубел, тот нынче стойко не удел, преодолев хандры предел, с мечтой великою расстался. Все в запустение пришло, покрыто серой паутиной, фольги, обрывки, серпантина холодным ветром понесло по мостовым, и негу парка листвой осенней занесло, а солнце мертвому припарка не греет вовсе, если жарко, то рукотворное тепло. Иных уж нет, но мы-то вовсе не умерли, хоть сер наряд. За летом к нам приходит осень, прическу посещает просить, но это временный откат. Декабрь 2004 год, город Ейск. Валерий Викторович Савенков.